Все, кто получили пранаму мантру, дико... свои. Да, да. электронные или простые? Все, Может, все. А какие книги? между собой собирали собрание учеников один раз в месяц. И это нужно распространить. <связь> В каком месте вы не находились, если есть рядом мои ученики, то вы должны встречаться вместе в ваших домах. И вы можете обсуждать разные моменты, о которых я говорил вам. Обсуждать что-то из моих лекций, моих книг. Или выбрать какую-то тему, которую вы хотите между собой обсудить. Поскольку если вы принимаете инициацию, вы становитесь частью дерева Господа Читания. И всего искона. И ваш духовный учитель, духовные братья, духовные сестры, они как бы являются частью этого как, like, like как, например, у вас есть семья, и потом эта семья расширяется. All all uh, до большой семьи, которую основал Шилхурбан. И когда мы принимаем гуру, мы становимся частью вот этой большой семьи. Поэтому я прошу своих учеников во всех местах по всему миру, чтобы они встречались друг с другом, минимум один раз в месяц, и смотреть, проверять, как они могут друг другу помогать, и создавать сильные семью между собой, Поскольку предполагается, что ученики, они должны погружаться больше в настроение духовного учителя и обсуждать те темы, о которых он говорит. Поэтому некоторые из тех, кто уже ушли, если вы их встретите, скажите им об этом также.